как бы обнаруживается как низкое, вот в этой ситуации легко возникает смех. Да? Вот в этой ситуации мы действительно можем смеяться. Вот. Еще одно важное условие, которое тоже непременно должно соблюдаться, когда мы говорим о возможности смеяться. Вот здесь мне интересна вот эта вот цитата из Анри Бергсона. У него, кстати, Анри Бергсон – это философ. Он написал довольно интересную книгу, как раз связанную с природой смеха, о смехе. Вот. И он говорил вот, буквально следующее. Смешное требует для проявления полного своего действия как бы кратковременной анестезии сердца. Слово анестезия понятно, я надеюсь, да? Вот. Анестезия, то есть как бы способность к бесчувствию на какое-то время. Вот что здесь подчеркивает Бергсон? Если мы кому-то сочувствуем, если мы испытываем сострадание, если нам кого-то действительно жаль, то нам в этой ситуации очень сложно настроиться на смех. Да? Вот согласитесь, очень тяжело смеяться над тяжело больным человеком, например. Да? Нам не придет в голову смеяться над умирающими. То есть в той ситуации, когда мы чувствуем это сопереживание, сострадание, мы не смеемся. Мы можем смеяться тогда, когда мы отключаем ненадолго, да, ненадолго, на несколько минут отключаем вот эту нашу способность к сопереживанию. И, скажем, такой вид комического, как черный юмор, строится именно на том, что вот эта способность наша должна быть отключена практически полностью. Здесь вообще встает всегда вопрос о том, где проходит граница между хорошим чувством юмора и цинизмом. Да, где мы еще смеемся, а где мы уже перешли какие-то этические границы. Вот. И естественно, что вот эти вот границы, настройки, наверное, все равно внутри нас. Но про черный юмор я должна сказать следующее. Вот все-таки, когда мы говорим об этом виде комического, который, как правило, кстати, связан, да, вот черный юмор чаще всего бывает связан с темами смерти, да, с темами болезни, например. Вот, это наиболее частые просто темы для черного юмора. Так вот, пока мы еще способны над ними смеяться, ну, значит, наверное, мы еще не дошли до какого-то края отчаяния. Вот тогда, когда мы полностью, целиком оказываемся захвачены либо страхом смерти, либо ужасом перед жизнью, вот тогда мы уже не будем смеяться. А пока мы способны смеяться, пока мы еще способны всякие черные анекдоты рассказывать, значит, мы еще не дошли до дна. Значит, ну, вот в аду смеха нет. Вот это определенно. Вот, когда мы находимся в бездне отчаяния, нам не смешно. А вот пока мы еще способны над смертью смеяться, значит, есть какая-то надежда. Значит, мы как бы делаем сами себе вот эту вот прививку от страха. Мы способны этот страх внутри себя преодолевать. Вот мы с вами сейчас попробуем одну историю тоже оценить. Вот, это один из самых моих любимых анекдотов, причем такой, это классика просто черного юмора, и я его просто обожаю. Значит, это анекдот, причем само по себе, да, звучит очень хорошо. Анекдот про детский дом инвалидов. Уже неплохо, да, для начала. Так вот, история такая. Новый год в детском доме инвалидов. Собрали полный актовый зал детей, они сидят и ждут, когда придет Дед Мороз с подарками. Дед Мороз задерживается, вот дети сидят, пытаются себя занять, кто чем может. У кого есть ноги, те ногами топают, у кого есть руки, те в ладоши хлопают. Один, у которого ни рук, ни ног, сидит просто на стуле и кричит: «Дедушка Мороз, Дедушка Мороз». Тут вбегает взмыленный Дед Мороз с мешком и говорит: «Ребята, у меня времени крайне мало, у меня еще 15 елок сегодня, вот вам мешок с подарками, подарки разбирайте, с Новым годом, всем удачи, я побежал». Все со своих мест рванули за подарками, у кого есть ноги, те прибежали быстрее, вот, у кого есть руки, тот на руках дополз. Вот. А тот, у которого ни рук, ни ног, докатился до мешка, вот, зубами разорвал последнюю упаковку и крикнул: «Скакалка!» Реакция мне нравится. Да? Значит, кто-то буквально сжимается от ужаса, да? А вот с этой стороны, ну, вот я всегда знала, что мальчишки всегда лучше реагируют на этот анекдот. Вот с этой стороны просто, да? вот смешно. Вот. Значит, смотрите, да, где истоки комического. Ну, понятно, да, что скакалка самый нужный предмет вот, для нашего персонажа. Да? Опять вот этот самый контраст возникает, и этот контраст обнажается в самый неожиданный момент. Вот. И понятно, что пока мы еще над этим
способны смеяться? Да? Это к вопросу о том, что вашего оптимизма еще пока хватит на то, чтобы вообще посражаться со страхом смерти и страхом болезни. Вот. Ну, смотрите, еще, допустим, одна история, она не такая кровавая, вот, но она мне тоже нравится. Опять же, тематика, да? Обратите внимание на тематику анекдотов, связанных с черным юмором. Операционная. Папа Карло ждет исхода операции Буратино. Прошло 2 часа, хирург выходит, вытирает устало пот и говорит: у меня для вас 2 новости. Одна плохая, другая хорошая. Папа Карло все сжимается внутри, он говорит: начинайте с плохой. Мы пытались спасти Буратино всеми силами. Мы удалили ему почку, мы сшили ему печень, мы пересадили ему сердце, но сделать ничего не удалось. Буратино умер. А какая хорошая новость. У вас теперь новая корыта. Ну, я думаю, здесь нет необходимости, да, вот комментировать, что к чему. Где мы начали смеяться, где мы посочувствовали, да, где мы обнаружили контраст, где мы среагировали на эффект неожиданности. Да, ну, собственно, вообще вот подобного рода истории, они все строятся на вот, примерно одном и том же. Да? Определенная тематика, определенный совершенно тип вот этих вот контрастных отношений, как правило, между жизнью и смертью. Да? И вот это абсолютно абсурдное вскрытие главного противоречия, которое будет источником комического. Ну, последний, наверное, пример, чтобы долго здесь не застревать. Наверняка вы помните из своего детства всякие такие страшилки. Ну, что-нибудь из разряда: недолго мучилась старушка в высоковольтных проводах, ее опугленную тушу терзали ежики в кустах. Ну, куча таких оптимистических стихотворений имеет широкое хождение у детей и подростков. Вот. Или нет? Или это уже из моего детства, но не из вашего? Еще пока есть, да, те, кто об этом слышит. Да? Опять, вот смотрите, вы в этой ситуации, почему я все время говорю про анестезию сердца? Мы в этой ситуации как бы отстраняемся абсолютно, да? Мы не соприкасаемся внутренне, эмоционально, да? Вот с этой историей, ну, про обугленную старушку. Вот. Поэтому мы можем над этим смеяться. Вот смотрите, где вообще, оказывается, невозможно смеяться? Абсолютно комическое исключает из своей сферы религиозное сознание. Вот это тоже интересный феномен, который как раз связан с тем, что религиозное сознание всегда строится на системе абсолютов. Да? Вот любая религия предполагает авторитетность и незыблемость тех абсолютов, на которых она базируется. И естественно, что здесь комическое оказывается просто невозможно в силу того, что комическое существует только в мире относительных ценностей. Вот там, где все относительно, там, где все можно перевернуть с ног на голову, мы действительно можем начать смеяться. Там, где все абсолютно раз и навсегда прикреплено к своим местам, вот там мы смеяться просто не сможем. Кстати, вот об этом очень интересно пишет Умберто Эко в своем романе «Имя Розы». Вот, это одна из тем для споров между героями. Но я надеюсь, что вы этот роман когда-нибудь еще прочитаете, а вот сама проблема, она там действительно очень интересно поставлена. Вот. И еще, наверное, есть несколько таких священных коров, что ли, да, вот, над которыми не принято смеяться. Да, есть абсолютное горе, есть абсолютная скорбь, ну, не знаю, например, матери, которая потеряла сына на войне. Да? Это не та ситуация, над которой кто-либо решится смеяться. Да? Вот тут вот черный юмор и вообще никакой юмор просто оказывается неуместным. Вот. Поэтому, еще раз подчеркну, вот эту вот идею. Да? Комическое существует в мире относительных ценностей. Оно существует там, где мы можем все легко перевернуть. Если мы попадаем в ситуацию абсолютных ценностей, вот там комическое просто не существует. У вас вопрос? Да. Ну, давайте. Много же шуток про рай и ад. Все равно есть смотреть. В смысле, я не очень понял, про рай и ад что? Религиозные шутки, это же, ад, рай. Нет, ну смотрите, как только мы начинаем на эту тему шутить, так мы выходим как бы из области религии и перемещаемся в область какую угодно. Филологии, искусствоведения, культурологии, в конце концов, просто бытовых разговоров. То есть здесь мы не внутри этой системы находимся, а смотрим уже на нее снаружи. Вот тогда мы можем использовать комическое. А еще, почему тогда нельзя, если сына мать потеряла на войне, сделать анестезию сердца и не сочувствовать? Я боюсь, что тогда вот мы как раз перейдем эту границу между юмором и цинизмом. По-моему, человек, который без рук, без ног.
Нет, вы знаете, вот эти границы, они на самом деле действительно проницаемы. Вот я понимаю ваш вопрос. Можно ситуацию иногда так обыграть, что можно вообще до каких-то крайних черт дойти. Но все-таки вот эта система, да, как бы абсолютного сочувствия, да, иначе это уже ненормально, да, если человек не способен отреагировать на горе другого человека. Да, если он на это не способен отреагировать, значит, надо искать проблемы с его психикой. Вот. То есть тут мы попадаем вообще уже в другую совершенно область клинической психиатрии. Вот. Поэтому вот эти границы, еще раз повторяю, они очень зыбкие. И вот, кстати говоря, к вопросу о зыбкости границ. Вот вообще сама по себе граница между трагическим и комическим восприятием мира, она ведь тоже очень и очень зыбкая. Собственно, на чем строится мироощущение трагического героя? Трагический герой – это всегда тот герой, который не хочет, не может, не способен согласиться с несовершенством мира. Ну, посмотрите, Гамлет. Почему трагический герой? Да, Гамлет ведь вопрос себе быть или не быть задает не просто так. Для него ведь это вопрос остаться в этой жизни. То есть продолжить принимать то, что в ней происходит. А вы помните, что вокруг Гамлета происходит? Да? Сплошные приятности. Один брат отравил другого брата. Да? Мать Гамлета немедленно вышла замуж за убийцу. Друзья предали. Но спрашивается, вообще в этом мире еще осталось что-то, что может человека поддерживать, да? Позволить ему держаться на плаву. И Гамлет, когда он задает себе вот этот вопрос, быть или не быть, он на самом деле спрашивает себя, я согласен дальше жить в этом страшном мире, где правды больше нет, где вообще не осталось никаких следов справедливости. Или я должен тогда из этого мира уйти. И Гамлет, как всякий, кстати говоря, трагический герой, выбирает уйти. Он говорит, я не согласен с этим миром. Я в этом мире больше не могу. Его несовершенство, его отступление от нормы меня больше не устраивает. А посмотрите, как можно по-другому взглянуть на абсолютно то же самое. В смысле, не на абсолютно то же самое, а на идею вот этих несовершенства мира, нелепости мира, да, какого-то отступления от нормы. Ведь можно просто сказать, собственно, ну что, ну вот есть отступление какое-то от нормы, да, есть какое-то нарушение правил, но так интереснее жить. Вообще, если бы не было никаких отступлений, если бы все шло исключительно по правилам, то жизнь, наверное, была бы очень скучной. Вот посмотрите, в трагедиях Шекспира всегда эту позицию исповедуют шуты. Вот помните, в «Короле Лире», например, там есть совершенно замечательный шут, который формулирует совершенно разнообразные экзистенциальные идеи, которые как раз связаны с возможностью принять мир в его несовершенстве. Вот получается так, что трагический герой смотрит на несовершенство мира и говорит, нет, я с этим несовершенством не согласен, я ухожу. А комический герой смотрит на несовершенство мира и говорит, слушайте, ну так же веселее. Вообще так интереснее. Вот, я абсолютно согласен жить дальше в этом мире. Пусть он дальше мне поставляет разные нелепости. Вот, тогда мне будет интереснее и веселее жить. Вот. Дальше, смотрите еще на одну вещь. Один и тот же герой может в каких-то ситуациях выглядеть комично и может выглядеть трагично. Вот Чацкий, с вашей точки зрения, да, герой комедии «Горе от ума». Это герой комический или трагический? Вообще там слишком много, да, всего намешано получается. Вот появляется Чацкий, этакий шутник, да, приехал, всех обшутил, вот, обо всех высказался, да, ну, как Черномазеньки на ножках журавлиных, да, как тетушка все фрейлина Екатерина I, да, всех обшутил, в общем, приехал такой шутник. Кем уезжает? Уезжает шутом, да, оклеветанным, оболганным, осмеянным. Уезжает изгоем, уезжает вот с этим криком, который из души рвется, да, карету мне карету, в Москве больше не изгох, подходит под конец не к кому-нибудь, к Фамусову. Вот представьте вообще, что в сознании Чацкого должно было произойти, чтобы он к Фамусову подошел и горько ему пожаловался. Душа здесь у меня каким-то горем сжата. Да, как будто бы Фамусов это вообще способен понять. Да, Фамусов, кстати, отпрыгивает от него в этот момент подальше. Вот. Так вот, получается так, что один и тот же герой, он одновременно в себе содержит и трагическое начало, и комическое начало. И посмотрите, как Грибоедов его акцентирует. Помните конец третьего действия, когда Чацкий произносит пышный такой монолог про французика из Бордо, про то, что мы давно уже забыли вообще про национальную самоидентификацию, про то, что мы забыли, что мы русские. Да? Ну, представляете, да, бал.
на балу все вообще приняли, среди нормальных людей принято танцевать, вести какую-то светскую беседу, да, какую-то такую необязательную болтовню. Вот. А Чацкий в это время стоит посередине и произносит вот все эти умные и серьезные вещи. Помните, я вам сказала, что тот, кто пытается изо всех сил выглядеть серьезнее, чаще всего оказывается смешнее всех остальных. Как Грибоедов эту ситуацию резюмирует? Ремарка. Оглядывается, все вокруг кружатся в вальсе с величайшим усердием. Вот реакция на высокий, торжественный, пышный, очень правильный по мысли монолог Чацкого. Он просто произнесен не здесь, не для тех и не тогда, когда надо. И вот это становится как раз источником одновременно и комического противоречия, но и трагического противоречия. И вот эту ситуацию трактовать как-то однозначно, да, вот, то есть просто сказать, эта ситуация смешная, или эта ситуация печальная. Она и та, и другая. И вот эти вот взаимные переходы, они у больших мастеров еще более тонко даже могут выполняться. Вот мне в этом отношении вообще кажется абсолютно уникальным опыт Чехова. Потому что он, как никто другой, вообще мог вот эти тончайшие переходы прописывать в своих произведениях. Вот помните, в «Вишневом саде», это, наверное, для тех, кто в 11 классе уже, да? В «Вишневом саде» есть такая героиня вообще второго плана, Шарлотта, да? Гувернантка Шарлотта. Вот, есть у нее такой замечательный кусочек в начале второго действия, когда она пытается вообще вспомнить, что она такое. Она говорит, так очень трагически, «Я не помню, кто мои родители. Я не помню, когда я родилась. Я не знаю, кто я такая». Дальше чеховская ремарка. Достает из кармана огурец и откусывает. И продолжение этого монолога. Ничего не знаю. Вот смотрите, все, что было до огурца, да, вот все, что было до огурца, мы, наверное, готовы были бы воспринимать с сочувствием. Да? Вот у человека такой приступ просто экзистенциального сознания, да, такой наступил, когда она говорит, кто я? Да? В общем, она опять себя спрашивает о самоидентификации. Кто я? Какая я? Я не знаю, кто мои родители. Но смотрите, что сделал Чехов. Вот если бы он эту ремарку не поставил, мы бы так спокойно и дочитали. Я не знаю, кто мои родители, ничего не знаю. Ничего не знаю, да, печально, мы бы так покивали, наверное, сочувственно, но Чехов вставил одну ремарку. Достает из кармана огурец и откусывает. Я причем всегда представляю себе живо, как это на сцене можно было бы сделать. Да, так вот смачно, так с хрустом этот огурец откусить. И тогда совершенно определенно, да, вот весь этот монолог, весь его трагизм, вся его экзистенциальная значимость напрочь меняется. Мы начинаем уже, естественно, Шарлотте не столько сочувствовать, сколько, мы просто немножко над ней так подхихикиваем. Да? Вот. Это вот тот эффект, который Чехов умеет создавать, как никто. Вот. Значит, это вот, наверное, те ключевые вещи, которые нам важны, когда мы смеемся. Вот. Что технически есть в арсенале у тех или иных авторов, причем это касается и писателей, и художников. Вот, писатели в первую очередь, они нам интереснее. Вот. Что есть в арсенале приемов, которые позволяют создавать комические эффекты? Вот. Понятно, что мы всегда говорим о том, что комическое проявляет себя в деталях, обстоятельствах, персонажах. Да? То есть это всегда обязательно детали, которые не к месту. Да? Персонажи, которые не ко двору. Вот. Это обстоятельства, которые строятся на внутренних противоречиях. Вот смотрите, допустим, если говорить о комических деталях, опять не могу без Чехова обойтись, потому что, мне кажется, очень такой яркий есть пример в пьесе «Три сестры». У трех сестер Чехов, он так немножко обманывает читателя на самом деле, потому что в пьесе «Три сестры» есть на самом деле еще четвертый брат. Вот. И вот этот самый четвертый брат приводит в дом к трем сестрам свою невесту Наташу. И Наташа, естественно, постаралась принарядиться для того, чтобы знакомиться с будущими родственницами. И она приходит в розовом платье с зеленым поясом. Представляете, да? Розовое платье с зеленым поясом. Одна из трех сестер, Ольга, по-моему, она тихонечко подходит к Наташе и так ей на ушко говорит: «Наташа, у вас же к розовому платью зеленый пояс. А что, примета такая?» «Да нет, нехорошо и вообще как-то». Чувствуете, да, где вот эта вот комическая деталь? То есть понятно, что Наташа
приходит вот со своей какой-то совершенно узкой, да, ограниченным мировоззрением, да, вот этим узким кругом интересов, безвкусицей полной. Она приходит к людям, которые вообще-то привыкли жить по-другому. Иногда же даже не в состоянии понять, что ей тут сейчас сказали. А что, примета какая-то? То есть это вот к вопросу о деталях. Ну, а к вопросу о персонажах, естественно, что есть комедии, например, где комические персонажи – это просто важное условие создания комического эффекта. Вот, например, из русских комедий в этом отношении в «Горе от ума» можно вспомнить князя Туголуховского. Помните, да? И вообще вот это семейство Туголуховских – это, по сути, такая коллекция комических персонажей. Потому что, ну, вы представьте, да, стоят 6 штук княжон Туголуховских, да, на первый, второй рассчитаюсь, вот, одетые все в одном магазине, судя по всему. Видимо, внешне, ну, более-менее такие клонирующие внешность родителей. Да, и при этом еще во главе князь Туголуховский, который ходит со слуховым рожком. Помните там такую деталь? Поэтому князь Туголуховский, он вынужден все время подходить к людям, которые разговаривают, и подставлять свой слуховой рожок. Вот вы просто представьте, да, как это на сцене должно в реальности выглядеть. Один из персонажей, вместо того, чтобы нормально общаться, да, подходит к группкам разговаривающим и выставляет слуховой рожок. Это, естественно, комический персонаж. Он никак не вписывается в окружающую действительность. Ну и кроме того, если вы вспомните реплики князя Туголуховского, то вы поймете, что, собственно, это и реплика это комического героя. Вот, у него, собственно, весь лексикон состоит из нескольких слогов. Не помните каких? Ну, вот, где-то вот тут я правильно слышу. Ихм, ухм, ахм, охм. Вот этот набор. Ну, то есть, вообще, строго говоря, князь Туголуховский, он может только хмыкать. Да, такой. Да? Вот это весь его лексикон. Вот. В «Ревизоре», например, к такого рода персонажам относится доктор Гибнер. Вот. Помните, да, доктор Гибнер – это вот тот самый Христиан Иванович, который лечит по известной методе, лекарств дорогих мы не употребляем, больной человек простой, умрет, так сам умрет, выздоровеет, так сам выздоровеет. Вечно актуальная российская метода. Вот. И, кроме того, доктор Гибнер, он тоже имеет одну такую филологическую особенность. Поскольку он по-русски не знает ничего, то он может отвечать на все реплики одним единственным словом. Вот. Гоголь его описывает так. Значит, доктор Гибнер произносит звук, несколько напоминающий и одновременно несколько напоминающий Вот вы знаете, я тренировалась, я пыталась представить, как вообще вот это произносить, и я пришла к выводу, что удобнее всего произносить на вдохе, а не на выдохе. То есть примерно так. Вот это что-то вот в этой области. Да? Вот. То есть я это к чему говорю? Да? Вот комический персонаж – это персонаж, который действительно должен совершенно выбиваться, да? Он должен вообще никак не вписываться. Вот. Доктор Гибнер, по-моему, единственный, кто вообще при сообщении о прибытии «Ревизора» не напугался. Он, по-моему, просто этого не понял. Вот. Поэтому у него совершенно другое настроение, в отличие от всех остальных, кто присутствует вот в этой сцене чтения письма Чмыхова, в котором сообщается о возможном визите «Ревизора». Вот. Ну, кроме того, естественно, что мы говорим, когда говорим о приемах комического, и о речевом комизме. Да? То есть в филологии еще и эти приемы нам важны. Вот. Ну, в частности, аллогизм. Да? Вот аллогизм, может быть, переведете, как переводится слово? Противоречие логике. Да, противоречие логике. Аллогизм, кстати говоря, один из излюбленных приемов Гоголя. Вот. Мне безумно нравится, например, как в повести о том, как поссорились два Ивана, дается сравнительная характеристика. Там Иван Иванович и Иван Никифорович. Ну, для начала, про Ивана Ивановича сообщается. Иван Иванович очень хороший человек. Он очень любит дыни. Как вам вообще соотношение причины и следствия? То есть вы уже поняли, да, что если бы он любил арбузы, он никогда бы не мог считаться хорошим человеком. Вот. А вот если он очень любит дыни, вот тут, да, все, 100%, наш человек хороший человек. Да? Или сравнительная характеристика. Иван Иванович несколько боязливого характера, а у Ивана Никифоровича напротив того. Вот скажите, что вы ожидаете сейчас? Ну, как бы, если не по-гоголевски рассуждать,
У Гоголя особая оптика. Да? А вот если рассуждать с точки зрения здравого смысла, значит, если Иван Иванович несколько боязливого характера, то у Ивана Никифоровича напротив того, ну, видимо, да, какой-то смелости в характере побольше, да, или что-то в таком духе. Вот. Что у Гоголя? У Гоголя все интереснее. Иван Иванович несколько боязливого характера, а Иван Никифорович, напротив того, шаровары такой ширины, что в них бы поместился весь амбар со всеми прилегающими к нему строениями. Очень классное сопоставление, правда? Вот. Это к вопросу об алогизме. Да? То есть нарушение, вот опять алогизм сам по себе, да? Вот он в силу своего происхождения, да, на противоречии причины и следствия, да, он уже несет в себе эффект комический. Вот. Еще один парадокс. Да? Парадокс. Парадокс всегда представляет собой суждение, которое нам первоначально кажется, может быть, очень неожиданным, да, или иногда даже абсурдным. А потом, по зрелым размышлениям, мы начинаем понимать, что вообще на самом деле это суждение верное. Оно просто несколько нетривиально позволяет взглянуть на, в принципе, известные нам вещи. Вот. Я не буду сейчас вам классические парадоксы приводить, потому что есть на самом деле мастера парадоксов, особенно в английской литературе, Бернард Шоу или Оскар Уайльд. Вот. Но мне нравится, знаете, одна такая очень простая формула, она мне когда-то в интернете попалась, я даже авторство ее назвать не могу. Чем больше мы заботимся о животных, тем они вкуснее. Ну скажите, разве не так? Но ожидали мы, наверное, чего-то иного, правда? Ожидали мы чего-то иного. Вот. Ну и, наконец, каламбур. Вот каламбур тоже история замечательная, потому что каламбур переводится буквально как игра слов, строится чаще всего как раз либо на обыгрывание фонетического сходства, да, между какими-то словами, вот, либо на обыгрывание разных лексических значений одного и того же слова. Да, то есть вот эта вот игра слов, она достаточно широкий спектр проявлений может иметь. Вот. Мне, например, знаете, нравится одна формула, которую придумал Михаил Безродный, она у него есть в книжке «Конец цитаты». Вот, я вообще очень сильно рекомендую филологам эту книжку освоить и вообще взять на вооружение, потому что вы огромное удовольствие получите от разного рода таких вот филологических наблюдений, филологических игр, которых в этой книжке действительно много, и они по-настоящему интересны. Так вот, он переписал строчку известного стихотворения Есенина. Вот у Есенина, помните, «Дай джин, на счастье, лапу мне». У Михаила Безродного в его версии эта строчка выглядит так. «Дай джин с двумя, на счастье, лампу мне». Ну, по-моему, неплохо. «Дай джин, на счастье, лампу мне». Вот. Ведь понятно, да, что это каламбур, потому что здесь обыгрывается звуковое сходство. Но, согласитесь, получается новая, вполне осмысленная фраза. Да, про счастье, про лампу, про исполнение желаний. Собственно, здесь есть все то, что делает эту формулу не просто случайным звуковым повтором, да, но делает абсолютно осмысленным высказыванием. Ну, или еще вот один такой каламбур, тот безвестный на этот раз, не знаю его авторства, но формула, мне кажется, неплохой. Хорошим матом можно покрыть большое пространство. Ну, кому-то вроде бы тоже понравилось, да? Значит, это вот то, что касается форм речевого комизма. Вот, на самом деле их, естественно, больше. Я привожу только какие-то наиболее такие, часто использующиеся в реальности вещи. Вот. А сейчас мы, собственно, двинемся уже к конкретным видам комического. Вот, вообще их принято выделять 5. То есть обычно говорят о таких формах комического, да, видах комического, как юмор. Может, остальные назовете сами? Так, еще раз. Ирония, да. Сарказм. Сатира. Гротеск, по-моему, да, еще не назвали. Остальные все. Да? То есть вот, собственно, известный нам набор явлений. Я сейчас не буду очень подробно останавливаться, но некоторые вещи просто прокомментирую. Значит, итак, юмор. Да? Вот юмор, я специально здесь даже вот использую английский аналог, да, вот это вот чувство юмора, да, sense of humor. Здесь что для нас интересно? Вот юмор – это единственный вид комического, по отношению к которому используется рядом слово «чувство». Вот согласитесь, у нас не бывает чувство гротеска. Да? Не приходит нам в голову, так сказать. А вот чувство юмора мы совершенно спокойно произносим, мы к этому привыкли. Вот. Откуда это берется? Да? Вот что чувство юмора можно сказать, а чувство гротеска не бывает. А здесь очень важно то, что юмор – это как раз сугубо субъективная, сугубо индивидуальная реакция человека на мир.
Вот дело в том, что юмор – это самый позитивный вид комического. Вот. И позитивность это связана с тем, что тот, кто юморит, да, ну я специально не очень ловкий глагол использую, он чувствует себя не над объектом, над которым он смеется, а он чувствует себя равным. Он смеется одновременно и над тем, что смешно, но одновременно и немножко над собой тоже. Он как бы, смеясь, не отвергает ценность и значимость того предмета, над которым он смеется. Вот обратите внимание, что если мы шутим над друзьями, отношения с которыми нам важны, мы никогда не позволим себе их унизить. Да? А мы, наоборот, пошутим так, чтобы в нашей шутке было слышно уважение, приятие. Да? Вот тогда мы имеем дело с юмором. Вот. Хотя, естественно, опять, все границы, они не очень четкие, они достаточно зыбкие, но, тем не менее, вот юмор не отвергает предмет, а наоборот, как бы говорит о том, что да, ты смешной, ты нелепый, но тем-то ты мне и дорог. Вот. И именно этим ты для меня интересен, именно поэтому я обращаю на тебя внимание. Вот. Ну, вот несколько примерчиков я просто приведу, тут уже пара была. Вот смотрите, допустим, из одесского юмора мне нравятся некоторые такие вот любопытные вещи именно на тему юмора. Сара, сколько ты весишь? В очках 120 килограмм. А без очков? А без очков я весы не вижу. По-моему, нормально. Да? То есть это вот как раз вот тут вполне себе такой добрый юмор, вот, который предполагает, ну уж ни в коей мере, да, не уничтожение смехом человека со слишком пышными формами. Да? Или вот из этой же серии. Изя, где ты познакомился с Сарой? На Дерибасовской под фонарем. И что, фонарь в ту ночь не работал? Ну, это вот из этой же серии, да, вот, одесского юмора. Ну, смотрите, еще, допустим, один пример, который мне кажется таким интересным именно с искусствоведческой точки зрения. Один сотрудник офиса приходит на работу и говорит, что вчера он женился, у него необыкновенно красивая жена, просто картинка. Естественно, все коллеги торопятся посмотреть на эту необыкновенно красивую жену, девушку необычайной красоты, вот, напрашиваются к нему в гости, он, естественно, всех приглашает, приходит большая толпа с цветами, с тортом, и вот звонят в дверь открывает девушка, зубы в кривь и в кость, волосы как проволока, один глаз выше другого. Все коллеги в некотором ошеломлении застывают, после чего выходит этот молодожен и говорит: ах да, я забыл, что вам не нравится Пикассо. Ну, вот это опять, да, к вопросу о том, что то, что нам казалось, да, вот еще 5 секунд назад, да, вот уничтожением просто, да, вот раскатыванием под катком, вот, на самом деле все как бы встает на свои места, ну, вы просто не любите Пикассо, а так вообще все хорошо, все отлично. Вот, то есть юмор в этом отношении самый позитивный именно потому, что он всегда строит свои отношения с миром на принципе приятия. Вот. И по поводу субъективности. Вот здесь тоже очень важно то, что юмор – это не какая-то отдельно взятая шутка, да? А юмор, как правило, и чувство юмора – это общая система жизненных установок человека. Вот я думаю, наверняка среди ваших знакомых есть люди, которые, еще не дослушав анекдота, уже начинают смеяться. Есть? Вот вижу, есть. А есть наверняка люди, которые после того, как выслушали анекдот, помолчали пару минут, спрашивают, где надо было смеяться. Есть. Слушайте, по-моему, вторых больше, мне кажется. Да? Как-то это меня немножко настораживает. Вот. Но смотрите, что интересно, да, в этой истории. В этой истории интересно как раз то, что здесь проявляется и мировоззренческая система установок, да, и склад характера человека, и его готовность вообще реагировать, да, скорость его реакции. То есть вообще вот это чувство юмора – это на самом деле система внутренних настроек человека. Вот. И этим юмор отличается от сатиры и от вообще всех остальных видов комического. Вот. Потому что это весь человек, как бы, да, вот со всеми его реакциями, со всеми законами его отношения к жизни. Вот. А вот если мы идем дальше, то, значит, следующий у нас вид комического – это сатира. Вот, ну, тут есть некоторые цитаты полезные, я их не буду комментировать, я думаю, они будут понятны просто в ходе нашего обсуждения. Вот. Но сатира чем отличается сразу же?
Сатира прежде всего исходит из того, что сатирик чувствует себя всегда правым, он знает, как надо, он исходит из представления об идеале, и именно с этой точки зрения он смотрит на несовершенный объект. И естественно, что если смотреть на любого из нас с точки зрения идеального, эталонного человека, мы все немедленно станем объектами сатиры. Так вот, сатирик, он видит мир именно так. Он все время как бы над, он все время знает лучше, как мир должен быть устроен. Вот. И, кстати, именно поэтому очень часто объектами сатиры становятся какие-то значимые общественные явления, вот, какие-то политические темы объектами сатиры становятся, потому что это как бы говорит о нашем отношении к мироустройству, к несовершенному мироустройству, еще раз повторюсь. Вообще сатира, строго говоря, если искать ей аналогию в живописи, то она будет сродни карикатуре. То есть вот на чем строится любая карикатура? Берется какая-то характерная деталь, да? Это всегда важно, то есть эта деталь должна быть узнаваемая. И для того, чтобы она стала объектом высмеивания, эту деталь нужно чуть-чуть выпятить, ее нужно как бы чуть-чуть рельефно выделить, и вот тогда уже можно сделать ее комичной, да? То есть довести до некоторого состояния нелепости, после чего можно уже начинать смеяться. Вот. Ну, вот смотрите, в этом отношении, например, как действует Гоголь, когда свои сатирические портреты пишет. Вот помните, Чичиков подъезжает к дому Собакевича и видит в окне два лица. Да? И вот идут два описания. Значит, в окне были два лица, одно длинное и узкое, как огурец. Ну, сравнение, конечно, не так сказать, чтобы эстетическое, да? Не так сказать, чтобы льстящее госпоже Собакевич. Но все-таки с этим можно жить, я бы так сказала. Да? Вот. А вот со вторым лицом там все интереснее. А второе лицо было широкое и круглое, как молдаванская тыква, которые называются у нас горлинками, из которых делают балалайки, на которых какой-то там 22-летний молодец бойко наяривает на сельской ярмарке, а вокруг него вьются белошейные белогрудые девицы. А вы что смеетесь? Вот это вот самое интересное, да? Вообще, мы вроде бы взялись смотреть в лицо Собакевичу. Да? Вместо этого мы увидели картину сельской ярмарки. Да? При этом в этой картине сельской ярмарки вообще есть куча живых лиц, которые сами по себе интересны, прелестны. Да? Они сами по себе какое-то вот это буйство жизни просто производят. Да? И мы напрочь забыли, что мы вообще-то смотрели на Собакевича. Да? Но Собакевичу вообще как-то очень повезло у Гоголя, потому что, собственно, еще один его портрет, он еще лучше. Помните, как Гоголь говорит, природа недолго трудилась над Собакевичем, взяла бревно, тяпнула раз, вышли щеки, тяпнула два, вышел подбородок, сверлом кое-как ковырнула глаза. Ну, собственно, что ждать? Уж лучше широкая и круглая, как молдаванская тыква, ей-богу. Вот. Но это к вопросу о сатире. Да? Вот сатира, которая строится по принципу окарикатуривания. Вот. И это важно здесь. Да? Вот эта карикатура, она естественным образом должна указывать, насколько далеко разошлись реальный объект и тот идеал, которому служит сатирик. Ну, что еще? Вот. Значит, если как бы, мы попытаемся такие аналогии с нашими мимическими движениями провести. Вот если мы говорим о юморе, то аналогия к юмору – это всегда, конечно, вот широкая добрая улыбка. Да? Если мы говорим о сатире, то тут должна быть такая усмешка. Да? Вот никаких открытых, радостных голливудских улыбок, ни в коем случае. Вот. Здесь должна быть усмешка, и эта усмешка, она должна выражать вот это вот чувство превосходства сатирика над тем, над чем он взялся смеяться. Но, правда, про сатиру еще одна интересная есть вещь. По-моему, у Фазилия Искандера было об этом сказано, что сатира всегда есть оскорбленный идеал. То есть, собственно, сатирик, он берется вот так, не очень весело на самом деле шутить в сатире, именно тогда, когда он уязвлен в своих лучших представлениях о мире. Вот тогда возникает потребность и необходимость сатиры. Вот. Следующий вид комического, о котором мы говорим, гротеск. Ну, собственно, гротеск от сатиры бывает не всегда даже просто отделять, потому что, если собрать много-много вообще сатирических компонентов на единицу текста, то, в общем, мы, наверное, уже получим что-то близкое к гротеску.
Вот. Но, во всяком случае, на чем строится гротеск? Гротеск всегда обязательно предполагает присутствие гиперболы. Да? Вот это мощная гипербола, это не просто какое-то частное преувеличение, это гипербола. Очень часто фантастика, очень часто алогизм, то есть доведение до абсурда, да? Доведение до какого-то вообще уже иррационального начала, которое актуализируется вот в этом объекте гротескного изображения. Вот. Если говорить о конкретных примерах, вы их знаете. Вот смотрите, например, повесть Гоголя «Шинель», которая заканчивается тем, что призрак Акакия Акакиевича бегает по Петербургу и стаскивает шинели с богатых прохожих. Да? Что здесь мы получаем? А мы получаем как раз и эффект фантастики, да? Вот этот вот фантастический мертвец, который бегает по Петербургу. Здесь есть, естественно, и алогизм. Помните, какой приказ там был дан городским властям? Поймать призрака живым или мертвым. Попробуйте эту задачу решить, и все будет хорошо. Вот. И естественно, что мы здесь имеем дело, да, вот с сочетанием, а в гротеске это тоже очень важно оказывается, с сочетанием одновременно прекрасного и безобразного, смешного и страшного. Вот гротеск строится именно на соединении вот этих абсолютных противоположностей. Вот когда призрак Акакия Акакиевича бегает по Петербургу, смешно? Смешно, но ведь и страшно. А помните, как страшно было тому значительному лицу, которое когда-то, да, оскорбило Акакия Акакиевича, да, не помогло, а потом поплатилось за эту свою душевную черствость. Да? Ну так, если такой этический сюжет выстраивать в этой истории. Вот. Или, например, если вот мы возьмем просто комедию Гоголя «Ревизор». Да, поначалу, когда мы просто вот смотрим на все то, что происходит в этом уездном городе, само по себе все просто смешно. Да? Ну вот пришли в местное городское училище. Да? Есть замечательный учитель, который имеет обыкновение корчить рожи ученика. Смешно? Ну, прикольно, по крайней мере. Да? Второй тоже хороший учитель, который, когда рассказывает об Александре Македонском, в такой раж входит, что начинает стулья ломать. Да? И сколько ему не говорит, что оно, конечно, Александр Македонский герой, но зачем же стулья ломать от этого сплошного пути к казни, он все равно продолжает ломать стулья. Да? Если вы живыми вышли из школы и, например, пришли в местное благоугодное заведение, то вам там тоже скучно не будет, потому что вы обнаружите, что больные накурили так, что там хоть топор вешай. И вообще ходят они почему-то в каких-то сальных фартуках. Вот, и вообще непонятно, чем их лечат. Ну, мы с вами уже помним, да, как их там лечат и какие там методы доктор Гиблер использует. Вот, если вы и оттуда, да, а если, кстати, нагрянет ревизор, вы помните, да, рецепт Городничего? На больных нужно немедленно надеть чистые колпаки, а около каждой кровати по латыни написать название болезни. Ну, как вы понимаете, от этого мгновенно выздоравливают. Да? И вы же помните девиз, да? У нас больные, как мухи, выздоравливают. Это девиз благоугодных заведений в «Ревизоре». Но смотрите дальше. Если вы оттуда все еще живыми вышли и, например, зашли в суд, то там тоже вас ждут всякие мелкие радости жизни. Да? Помните, в суде сторож развел гусей с гусенками. Вот. И эти гуси с гусенками имеют обыкновение шнырять около ног посетителей. Значит, если вы не оступились на гусенке, у вас есть шанс, да, и там еще есть проблема, Городничий говорит, у вас сторож имеет обыкновение белье прямо в присутствии высушивать. Да, то есть, представляете, ну вот вы зашли в суд, да, в суд. Значит, под ногами гусенки, головой в кальсонах в чужих запутались. Да? Значит, если вы после этого оттуда вырвались и прошли в кабинет, там вас встретит присяжный заседатель. Помните, там есть такой заседатель, который, собственно, там тоже алогизм был использован у Гоголя, от которого все время пахнет, как будто он только что вышел с винокуренного завода. Когда его спрашивают, почему от него все время водкой пахнет, да, он говорит, мамка в детстве уронила, с тех пор так водкой пахнет. Значит, после того, как вы пообщались с этим замечательным заседателем, вы, например, можете пройти в кабинет Ляпкина-Тяпкина. В кабинете Ляпкина-Тяпкина, я думаю, вы поняли уже, да, что там ничего хорошего вас не ждет. На стене арапник, да, на столе вообще сам Соломон не разберет. Как говорит Ляпкин-Тяпкин, я 10 лет в эти дела не заглядывал. Да, вот смотрите, если вы еще и после этого сумели на улицу выйти, да, и вы все еще в здравом уме и твердой памяти, то вас тут ждут, например, всякие приятности в виде высеченной унтер-офицерши. Да? Вот. Или слесарша, которая тут тоже, да, со своими претензиями к Городничему. Ну и потом про улицы известно, что все улицы выметены от трактира до дома Городничего, а по остальным ходите как хотите. Вот. И это, вот
этот мир, который так вот постепенно, да, вот одна деталь, вторая деталь, третья деталь, четвертая деталь, пятая деталь, ну, в конце концов, мы должны схватиться за голову и сказать: боже, как же в этом мире вообще жить? Ну, собственно, все заканчивается, да, вот этой мощной немой сценой в «Ревизоре», когда, ну, по сути, действительно, мы доходим до апофеоза гротеска. И в этом гротеске есть все. Есть и смешное, и страшное. То есть я думаю, что вы наверняка себя ловили на том, что в финале как бы нам понятно, да, что мы чиновникам, наверное, не очень сострадаем, но какой-то вот этот элемент нашего тоже содрогания, да, вот этого ужаса, да, мгновенного, не сильного, но тем не менее он будет присутствовать. Вот гротеск обязательно эти противоположные черты в себе будет соединять. Дальше идем. Следующий вид комического – это ирония. Вот. Ирония отличается, и очень заметно отличается от всех остальных видов комического. Потому что в иронии всегда два плана. И при этом то, что мы говорим, строго противоположно тому, что мы думаем на самом деле. Вот этим ирония отличается от всего остального. Вот я вам классический такой пример приведу, который в баснях у Крылова встречается. Встречается у него осел и лиса. Да? Осел и лиса. И лиса, ну так, вежливо спрашивает, приветствует осла: «Отколе умная бредешь ты голова?» Ну, это будет понятно, да, на чем строится эффект иронии. То есть осел – это аллегория чего? Глупости, конечно. Осел – это аллегория глупости, а лиса обращается к нему со словом, ровно противоположным глупости. «Отколе умная бредешь ты голова?» Вот. Ирония, кстати, буквально с греческого переводится как притворство. Притворство. Вот. Но это притворство, которое обязательно должно быть разгадано. Вот смотрите, в этом смысле ирония отличается от банальной лжи. Вот когда мы лжем, мы хотим, чтобы наша ложь выглядела как правда, чтобы ее приняли как правду и чтобы в нее поверили как в правду. А когда мы иронизируем, то мы на самом деле как бы говорим не то, что думаем, а говорим ровно противоположное. Но мы как бы все время подаем такие сигналы: не верьте нам, да? Не верьте, потому что мы имеем в виду другое. Либо интонацией, да? Либо ухмылочкой какой-то, вот, либо каким-то жестом, но мы как бы всегда стараемся предупредить, что мы не верим в то, что мы сейчас говорим. Вот смотрите, я вот пример привожу, это классический просто пример иронии, он эталонный. Это реплика Гамлета, который говорит о скорой свадьбе Гертруды после смерти отца Гамлета. «Расчет, приятель, расчет, от поминок холодное пошло на брачный стол». То есть, смотрите, да, Гамлет приписывает Гертруде такое очень странное, вымышленное достоинство. Да? Такую прагматичность, расчетливость. Да? От поминок холодное пошло на брачный стол. Хотя понятно, да, что в этом есть вот это и уничижение, и внутренняя боль, и вот это неприятие. Ну, мы с вами уже выяснили, да, почему Гамлет трагический герой. Вот. То есть здесь как раз Гамлет говорит ровно противоположное тому, что он думает на самом деле. И в этом эффект иронии. Обратите внимание вот еще на что. Вот если мы про юмор, как правило, говорим, добрый юмор, да, то вот про иронию мы никогда так не скажем. Да? Вот, ну, вообще, по крайней мере, это не самый частый эпитет по отношению к слову ирония. Вот чаще мы говорим холодная ирония, злая ирония. Помните, да, у Лермонтова предисловие к журналу Печорина? Вы спросите мое мнение о герое этой книги, я ответил заглавие, да, это злая ирония, скажете вы, не знаю. Холодная, злая, вот определение к иронии. Потому что цель иронии – это все-таки как бы отрицание, да, уничтожение ироническим смехом того объекта, о котором мы так говорим. Вот. Ирония в этом смысле гораздо более жесткий вообще вот, способ комического, да, вид комического. Вот. И опять, вот, если мы пройдемся так вот, по мимическим движениям, значит, в юморе мы широко улыбаемся, в сатире немножко усмехаемся. Да? В гротеске, вот гротеск самое интересное, пожалуй, потому что здесь наша улыбка рано или поздно застывает гримасой ужаса, да? Потому что гротеск такой. А вот ирония предполагает такое абсолютное равнодушие, да? И мы только либо интонацией, либо вообще буквально краешком губ даем понять, что мы на самом деле как бы шутили. Да? Вот. И последний вид комического – сарказм. Сарказм, кстати, очень интересно переводится.
буквально означает «рву мясо». Вот. То есть вообще сарказм – это, например, однокоренное слово с названием такого заболевания, как саркома. Да? Вот это однокоренные слова, да. Вот. Сарказм что предполагает? Вот в сарказме эта двойственность, двуплановость иронии снимается. Сарказм – это всегда как раз прямое выражение неприятия того или иного явления. Вот. Причем это неприятие может быть выражено в более вежливых формах, а может быть и в не очень вежливых формах. Вот, например, известная такая история про Генриха Гейне, когда один из цензоров сказал буквально следующее. Произведения Генриха Гейне не обязательно запрещать. Их и так никто читать не станет. Да, вот смотрите, вот в этой реплике есть абсолютное отвержение, да, вот абсолютное отторжение того, о чем говорится. То есть вообще сарказм достаточно жесткий вид комического, и более того, вот он как раз предполагает, что здесь и смеяться-то не надо. Вот если мы на юмор, на сатиру, на иронию, да, мы как-то реагируем, то на сарказм очень трудно, просто начать смеяться в голос. Да? И вот это тоже свойство сарказма как вида комического. Вот. То есть буквально сарказм отвергает значимость того, о чем он говорит. Вот напоследок мы сейчас с вами парочку примеров разберем, для того, чтобы вы сами попробовали определить, с какими видами комического, с какими приемами техники комического мы имеем дело. Значит, первый пример такой. Мне он тоже очень нравится, но опять это как-то все примеры из области черного юмора. Значит, процесс в Нюрнберге, 1945 год, да, помните, был большой процесс над фашистскими преступниками. Вот, буквально уже предпоследний день, уже понятно, что всем руководителям Рейха вынесен будет смертный приговор, то есть самым крупным фигурам будет вынесен смертный приговор. Этот смертный приговор – казнь через повешение. И вот на одно из последних заседаний выводят самых таких, значимых подсудимых. Среди них Геринг. И один журналист смотрит на Геринга и говорит: что-то у Геринга сегодня вид помятый. Ничего, отвисится, отвечает ему второй. Ничего, отвисится. Вот смотрите, какой прием комического в данном случае используется. Что-то у Геринга вид помятый. Ничего, отвисится. Каламбур. Смотрите, да, здесь как раз используется обыгрывание разных значений одного и того же слова. Геринга должны повесить, но ведь это не рубашка на плечиках. Да? Вот, и вот эта разница в оттенках значения, она, собственно, и создает вот этот комический эффект. Вот. Хотя понятно, что здесь, конечно, не идет речи о добром юморе. Да? Вы знаете, сложно. Мне вообще все-таки кажется, что это сарказм. Конечно, да. Прямое отрицание, да, значимость Геринга, она уничтожается просто этой репликой. Ничего, отвисится, нам уже все равно. Да. Смотрите второй пример. Он повеселее, я, собственно, на нем и планирую закончить. Это пример Сергея Довлатова. Довлатов рассказывает о телевизионном матче боксерском, который транслируется по ленинградскому телевидению. Значит, я только на всякий случай напоминаю, это начало 70-х годов, конец 60-х, начало 70-х. Телевизоры тогда были в массе своей черно-белые. Боксерский матч. Довлатов пишет так. Черный, как вакс, негр сражается с белокурым поляком. Диктор деликатно пояснил. Негритянского боксера вы можете узнать по голубой каемке на трусах. Объясните мне, с каким видом комического мы имеем дело? Вообще, с точки зрения диктора, это просто маразм откровенный. Да? То есть так пояснить, как отличить негритянского боксера от белокурого поляка, да? Именно по этому критерию, это уметь нужно. А с точки зрения Довлатова, когда он просто этот пример приводит, в общем-то, как вид комического. Нет, а ирония где? Вообще, смотрите, тут явно есть, скорее, может быть, знаете, даже любование человеческой глупостью. Да? Эта готовность принять эту человеческую глупость. Да? Эта радость от того, что диктор так, прокололся. Да? Диктор наговорил какой-то абсолютно иррациональной ерунды, да? И мы готовы эту ерунду
принять, улыбнуться ей и сказать: «Боже, как прекрасен мир, когда в нем случаются нелепости». Собственно, я в заключение именно этого мироощущения и хочу вам пожелать. Юмор – самый позитивный вид комического. Он позволяет нам пережить все несовершенства мира. И более того, все время испытывать радость. Спасибо за внимание.